Всем привет! Меня зовут Земфира. Добро пожаловать на канал Z Handmade. Это первая часть видео мастер-класса по вязанию вот такого вот тигренка, которого зовут Олев, что в переводе с турецкого языка означает пламя. Данная игрушка получается 27 сантиметров, и практически все детальки вязаны по ходу вязания, кроме мордочки. В принципе, и мордочку можно тоже вязать по ходу вязания, по принципу ушек. Вот. Но так как эта деталька одна, поэтому я не стала этого делать. Одну детальку для меня несложно пришить. Итак, давайте я расскажу вам, что нам понадобится для вязания данной игрушки. Нам понадобится плюшевая пряжа. На этот раз я буду вязать точно такого же тигренка, точно таких же цветах. Основной цвет под номером 80316 основного цвета. Это будет самый большой расход, и то нам понадобится меньше половины мотка Гималая Dolphin Baby. Далее нам понадобится бежевый цвет. Это у нас под номером 80333. Понадобится коричневый цвет под номером 80337 и темно-коричневый цвет под номером 80343. И еще немного плюшевой пряжи белого цвета, буквально вот такой вот небольшой кусочек нам понадобится для вышивания белков на глазках. Далее нам понадобится не плюшевая пряжа, совсем чуть-чуть, это чтобы оформить мордочку. Нам понадобятся крючки. Основной крючок у меня под номером 5. Вспомогательный крючок у меня под номером 2. Это такой помощничек. Нам понадобятся ножницы, маркеры для отметки новых рядов, швейная игла, швейная нить, глазки на безопасном креплении. Я выбрала большие, размер 20 миллиметров. В принципе, можно и 18, 16, 14 миллиметров. Далее нам понадобится носик на безопасном креплении, бархатный, размер 18 на 20 миллиметров. Носик можно вышить и пряжей, если нет у вас такого уже готового. Так, тоже он, вот это его крышечка на безопасном креплении. Понадобится немножечко ленты, чтобы завязать на шее красиво бантик. И нам понадобится наполнитель. Итак, давайте приступим к вязанию. Обращаюсь к новичкам моего канала. Перед вязанием обязательно посмотрите два моих видео, одно из которых называется «Два способа вязания крючком плюшевая пряжа», и второе видео — это вязальное видео шпаргалочка. Рекомендую обязательно их посмотреть перед началом вязания, потому что вы там найдете много для себя полезного. Начнем наше вязание с вязания ручек. Берем плюшевую пряжу бежевого цвета, основной крючок, и набираем 2 воздушные петли. 1, 2. Во вторую петлю от крючка провязываем 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В следующем ряду будем вязать 6 прибавочек подряд. Провязываем в каждую петлю по 2 столбика без накида. Итоговое количество петель у нас должно получиться 12. Провязали, отмечаем новый ряд маркером и продолжаем вязание. Следующие 3 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 12 столбиков без накида. Провязали, новый ряд отметили. Последний столбик слегка распустим. На нем мы будем менять цвет пряжи.
Берем плюшевую пряжу коричневого цвета, довязываем этот столбик. В следующем ряду вяжем 4 столбика без накида. 1. И так, кстати, бежевую пряжу не отрезаем, она еще нам понадобится. Итак, провязали 1 столбик без накида, 2, 3, 4. Далее делаем 1 убавочку, провязываем 2 петли вместе за передние стеночки. И повторим эту комбинацию еще один раз. То есть вяжем 4 столбика без накида плюс 1 убавочка. Итоговое количество петель у нас должно получиться 10. Убавочку не довязываем до конца. На ней мы будем менять цвет пряжи на темно-коричневый. Довязываем темно-коричневой пряжи. Коричневую тоже не отрезаем, она нам еще понадобится. Отмечаем новый ряд маркером. Следующий ряд вяжем без изменения 10 столбиков без накида. Последний столбик без накида не довязываем до конца. На нем мы будем переходить к оранжевому цвету. Итак, последний столбик не довязали до конца. Берем плюшевую пряжу оранжевого цвета и довязываем этот столбик. Новый ряд отмечен. Следующие 3 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 10 столбиков без накида. И все вот эти вот хвостики завязываем между собой на узелочки и прячем вовнутрь вязания. Последний столбик 3-го ряда не довязываем до конца. На нем мы будем переходить к бежевому цвету. Провязали 3 ряда без изменения, в каждом ряду по 10 столбиков без накида. Последний столбик 3-го ряда не довязали. На этом этапе наполним наполнителем ручку. Ручки наполняем средней плотности. Продолжаем наше вязание. Далее что мы делаем? Берем вот эти 3 цвета, которые сейчас не будут задействованы в вязании. Вот так вот отодвигаем в сторону, подхватываем пряжу бежевого цвета, довязываем этот последний столбик 3-го ряда. Следующий ряд вяжем без изменения 10 столбиков без накида. Последний столбик также не довязываем до конца. На нем мы будем переходить к коричневому цвету. Итак, переходим к коричневому цвету. Подхватываем эту пряжу, провязываем 10 столбик без накида. Следующий ряд вяжем без изменения 10 столбиков без накида. И также последний 10 столбик не довязываем до конца, переходим к темно-коричневому цвету. Подхватываем темно-коричневую пряжу. Кстати, здесь вот сильно не натягивайте, вот так вот, чтобы и не сильно слабо, и не сильно натянуто, чтобы была пряжа, чтобы не стянуть ручку. Довязываем 10 столбик без накида. Далее вяжем точно так же ряд без изменения, 10 столбиков без накида, и последний 10 столбик без накида не довязываем до конца. На нем будем переходить к основному цвету, то есть к оранжевому. Довязываем 10 столбик без накида оранжевым цветом. И теперь бежевую, коричневую и темно-коричневую пряжу можно отрезать. Хвостики завязать между собой на узелочки.
Еще немного наполним ручку наполнителем. Все, вот до этих пор, до темно-коричневого ряда, и больше наполнять не будем. Продолжаем наше вязание. Следующие 3 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 10 столбиков без накида. Провязали, маркер снимаем, нам он уже больше не понадобится. Складываем наше вязание пополам и вот эти 2 ряда провязываем вместе 4 столбиками без накида. 1 столбик без накида, 2, 3 и последний столбик без накида буду провязывать крючком вспомогательным, то есть меньшего размера, чтобы он был более аккуратный. Итак, на конце у нас остается 3 петли. Сначала подхватываем 2 вот эти петли, протягиваем рабочую нить. Далее крайняя петля заводим сверху, выводим снизу, подхватываем рабочую нить и на крючке у нас 3 петли, провязываем их все вместе. Протягиваем ниточку, отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик. И этот хвостик прячем вовнутрь ручки. Первая ручка у нас готова, вторую ручку вяжем точно так же. Далее свяжем с вами хвостик. Начнем с темно-коричневой пряжи. Берем плюшевую пряжу темно-коричневого цвета, основной крючок и набираем 2 воздушные петли. 1, 2. Во вторую петлю от крючка провязываем 7 столбиков без накида. 1, 2, 3 и 7 столбик без накида не довязываем до конца. На нем мы будем переходить к оранжевому цвету. Темно-коричневого цвета пряжу не отрезаем. Итак, довязали 7 столбик без накида. Следующие 3 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 7 столбиков без накида. Последний столбик 3-го ряда не довязываем до конца. На нем мы будем переходить к бежевому цвету. Провязали, переходим к бежевому цвету. Довязываем столбик без накида бежевым цветом. Далее вяжем без изменения 1 ряд, 7 столбиков без накида. 7 столбик не довязываем до конца, на нем будем переходить к коричневому цвету. Далее повторяем все точно так же, ряд без изменения, 7 столбиков без накида, 7 столбик не довязываем до конца. Подхватываем темно-коричневую пряжу, довязываем 7 столбик без накида и вновь вяжем ряд без изменения. И в конце ряда переходим к оранжевому цвету. И далее повторяем 3 оранжевых ряда, дальше цветные ряды. То есть нам нужно повторить еще 3 раза оранжевые ряды и 2 раза вот эти вот цветные ряды. Хвостик наполнителем не наполняем. Провязали. Далее складываем наше вязание пополам и 2 вот этих ряда провязываем 3 столбиками без накида. 1, 2, 3.
Ниточку протягиваем и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик. Прячем его вовнутрь хвостика тигренка. Итак, хвостик у нас готов. Далее переходим к вязанию ушек. Ушки состоят из двух частей. Одна однотонная, вторая разноцветная. Итак, начнем с разноцветной. Берем пряжу темно-коричневого цвета, основной крючок, и набираем 4 воздушные петли. 1, 2, 3, 4. Теперь в обратную сторону по цепочке, начиная со второй петли от крючка, вяжем в первую петлю 2 столбика без накида, то есть делаем прибавочку. 1 и туда же второй. Далее вяжем 1 столбик без накида. И в последнюю петлю также вяжем прибавочку. 1 столбик без накида. Второй столбик не довязываем до конца. На нем мы будем переходить к коричневому цвету. Довязали столбик, второй столбик прибавки. Далее провязываем одну воздушную петлю, разворачиваем вязание. Вяжем одну прибавку. Далее вяжем 3 столбика без накида. Один, 2, 3. Далее вяжем прибавочку. И также второй столбик без накида от прибавочки не довязываем до конца. Первый столбик, туда же второй. Далее берем пряжу бежевого цвета. Довязали. Воздушная петля, разворачиваем вязание. Вяжем одну прибавку. Далее вяжем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5. Вяжем одну прибавку и также будем переходить к другому цвету. Перейдем к основному цвету. Довязали. Воздушная петля, разворот вязания. Вяжем одну прибавку. Далее вяжем 7 столбиков без накида. 1, 2 и 7. Вяжем одну прибавку. В этот раз все столбики прибавки довязываем до конца. Провязываем воздушную петлю, разворот вязания. Следующий ряд вяжем без изменения. 11 столбиков без накида. Итак, провязали до конца ряда. Вот эти вот все хвостики, с них снимаем плюш и завязываем между собой на узелочки. Handmade with love. Спасибо большое, дорогой. Приятного Спасибо. аппетита. Спасибо.
Неожиданно. Думала, что поставят рядышком, а вот поставил прям совсем близко. Какао. Муж приготовил мне какао. Итак, не отвлекаемся. Продолжаем. С хвостика сняли плюш, завязали между собой на узелочки. Далее петлю вытягиваем. Эту оранжевую пряжу не отрезаем. И переходим к вязанию однотонной части. Берем пряжу бежевого цвета, основной крючок и набираем 4 воздушные петли. 1, 2, 3, 4. Далее вяжем в обратную сторону, начиная со второй петли от крючка. Вяжем одну прибавку, 1 столбик без накида, одну прибавку, воздушную петлю, разворачиваем вязание. Далее вяжем одну прибавку, 3 столбика без накида, одна прибавка, воздушная петля, разворот вязания. Также в начале ряда вяжем одну прибавку. Далее вяжем 5 столбиков без накида. И в конце ряда одна прибавка. Воздушная петля, разворот вязания. Одна прибавка. Семь столбиков без накида. В конце ряда одна прибавка. Ниточку протягиваем и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик. Далее соединим две части ушка по нижней части оранжевой пряжей. Итак, подхватываем оранжевую петлю, прикладываем две части друг к другу и провяжем вместе 11 столбиков без накида. Провязали, ниточку протягиваем и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик. Далее берем темно-коричневую пряжу и соединим две части ушка по верхнему краю. Сначала зафиксируем ниточку соединительной петлей и далее вяжем столбики без накида. У меня получилось 12 столбиков. Провязали, ниточку протягиваем и отрезаем ее, оставляя небольшой хвостик. Хвостики прячем вовнутрь ушка.
Одно ушко у нас готово, второе ушко вяжем точно так же. Вяжем мордочку. Берем плюшевую пряжу бежевого цвета, основной крючок и набираем 7 воздушных петель. 1, 2, 3 и 7. Начиная со второй петли от крючка в обратную сторону вяжем 5 столбиков без накида. Последнюю петлю провязываем 3 столбика без накида. 1, туда же второй столбик без накида и туда же третий столбик без накида. По второй стороне цепочки вяжем 5 столбиков без накида. Один, два, три, 4, 5. И вот за крайнюю стеночку петли провязываем 3 столбика без накида. Отметим новый ряд маркером. Далее будем вязать 5 столбиков без накида. Один, два, 5. Далее вяжем 3 прибавочки подряд. Провязываем в одну петлю по 2 столбика без накида и повторим это 3 раза. Вяжем 5 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5 и 3 прибавочки подряд. В этом ряду у нас должно получиться 22 петли. Следующие 2 ряда вяжем без изменения. В каждом ряду по 22 столбика без накида. Провязали, маркер можно убрать. Далее сменим крючок на вспомогательный, на крючок меньшего размера и сделаем соединительную петлю. Далее ниточку протянем, отрежем ее, оставляя небольшой хвостик. Мордочка готова. Продолжим наше вязание уже в следующей части, поэтому кто не подписан на мой канал, предлагаю подписаться, нажать на колокольчик, чтобы не пропустить вторую часть видео мастер-класса «Тигренок Олев». Всем спасибо большое за вязание вместе со мной. Всем пока-пока!